Вот согласитесь, очень хочется, чтобы наши партнеры нас понимали без слов. Но такого, к сожалению, не бывает. И действительно, было бы прекрасно, если бы наш партнер полностью был настроен на наши потребности. Но такого не бывает во взрослом мире. А такого не бывает, потому что наше взрослое я имеет бесконечное количество потребностей и бесконечную вариативность их удовлетворения. И постоянно угадывать, какая форма слова, какая именно потребность, какая форма действия и какая эмоциональная реакция нужна другому, практически невозможно.